Приветствую всех, кто зашел посмотреть на результат моей работы. Сегодня покажу, как я делала тканевую обложку для кулинарной книги. Как же подобрать ткань, чтобы она сочеталась с набором бумаги, из которой выполнены страницы. Выбираю один из разворотов и смотрю на оттенки, которые сейчас передо мной. Сюда отлично подойдут светлые, мягкие пастельные цвета. Но я остановилась на темно-синем. Подбираю несколько вариантов ленточек. Прямо на развороте на ткани раскладываю обрезки бумаги, с которой работала, и некоторые декоративные элементы. Книжка имеет темный контур, а на бумаге часто встречается рисунок с темно-синими ягодами черники и ежевики. Так что такая ткань отлично подойдет и выделит центральную композицию на обложке, которую я потом составлю. Обложку украшу строчкой. Нитки я подобрала в тон ленты. Напомню, что размер страниц 20 на 20. И поэтому две детали обложки будут немного больше, приблизительно на 3-4 мм с каждой стороны, не учитывая сторону у корешка. Измеряю ширину корешка от края до края 6 см и прибавляю 1-1,5 мм. С обеих сторон откладываю по 1,5-2 см на крылышки. Линии сгиба бигую, между ними еще прокладываю частые вспомогательные линии, которые тоже согну. Таким образом, корешок получается гибким и податливым. Сверху приклеиваю синтепон с помощью клея-карандаша на центральную его часть. Смазываю поверхность картона клеем-карандашом и прикладываю к синтепону. А лишнее по краям просто отрезаю. Теперь между картоном и тканью будет мягкая прокладка. Прежде чем раскраивать, ткань нужно отгладить. Детали нужно расположить так, чтобы по краям оставалось где-то по 2 см на подгибы, которые потом тоже приклеим с помощью клея-карандаша. А вот на корешок нужно немного больше ткани, сверху и снизу, чтобы спрятать белые части корешка, которые могут бросаться в глаза при раскрывании книги. Вот эти части я буду приклеивать внутрь. Крылышки смазываю клеем и закрепляю на них края ткани. Я сэкономила ее, поэтому закрыты они не полностью, но мне этого будет достаточно. Придаю форму корешку после обклейки. У обложки необходимо смазать клеем и край картона. С противоположной стороны тоже натягиваю ткань, но натяжение должно быть умеренным, чтобы в результате картон не выгнулся. И потом приступаю к следующим двум сторонам. И на этом этапе надо сформировать уголки. Чтобы они не получились очень объемными, толстыми, лишнее я сейчас отрежу. Вот по линии картона отрезаю, но не до конца. А отсюда режу до точки пересечения. Такая маленькая деталь, но без нее уголок будет намного аккуратнее. Срез картона и ткань внутри нужно промазывать тем же клеем. Все то же самое проделываю и с другими уголками. И сворачиваю ткань, формируя уголок. Уголки получились красивые, ткань натянулась ровно. Детали обложки готовы. Как я их буду соединять? Для начала, смотрите, я отклеиваю уголки. Да-да, снизу и сверху, на обеих частях обложки. Одну из деталей я склею с корешком, а потом прострочу на машинке. Но вторую деталь я сначала украшу по центру, составлю здесь композицию, потом прострочу эту часть обложки по контуру, а потом уже склею с корешком. Первым делом прокладываю строчку на корешке, вот здесь и вот здесь, соблюдая отступ.
К сожалению, у меня нитка попалась некачественная, и машинка пропустила стежку. Если это будет единичный брак, то его можно исправить вручную с помощью иглы. Но это не мой случай, я заменила нить на темную, но она даже лучше. Теперь крылышки корешка нужно вклеить под эти уголки, а потом эти уголки приклеить на место. Надо усилить четкость линии сгиба. Еще раз примеряю и буду склеивать. На этот раз сильным клеем момент, не заходя за линию сгиба. Надавливаю хорошенько пальцами, фиксирую. И теперь закрываю уголки. Чтобы у обложки не было перекоса, нужно проверить, как ровно прилегают детали друг к другу в момент сгибания. Все. Даю клею подсохнуть. После этого прокладываю строчку по обложке вдоль корешка. Соблюдаю отступ. Он везде должен быть одинаковый. С этим мне поможет справиться специальная лапка. Строчка должна быть аккуратная, ровная. Уголки не деформированы. В момент поворачивания иглы на самых углах очень толстый получается слой, поэтому вы помогаете игле справиться с этой задачей. Вот, посмотрите, как это получается. Это не только декоративная строчка, но и она очень хорошо соединит между собой детали крепко-накрепко. Теперь займусь следующей частью обложки. Вот это будет лицевая сторона с украшениями по центру. Участки, где отклеены уголки, я пока не трогаю. По ним я пройду строчкой в самый последний момент после соединения с корешком. Если везде соблюдать одинаковый отступ от края, то будет очень трудно догадаться, как эта обложка собиралась на самом деле. Пивной картон, он достаточно рыхлый и легкий, поэтому игла его берет замечательно вместе с тканью и с небольшим слоем синтепона. Вот уголки, которые я пока не застрачиваю. Их нужно оставить свободными. Итак, наступил момент оформления лицевой части обложки. Сюда подойдут обрезки бумаги, вот это надписи с чипборда. Ничего нового я сейчас придумывать не буду, просто воспроизведу то, что было на первой моей книжке. Тот вариант мне понравился. Детали фиксирую клеем-карандашом, и полученную композицию я приклеиваю тоже с помощью этого клея к ткани и строчу по контуру соединений. Помимо прямой строчки, по необходимости можно и положить зигзаг. Эффект получается интересным, с небольшим углублением в мягкость обложки. Здесь торопиться нельзя, ведь на бумаге отверстие от иглы не разгладится так, как на ткани. Но некоторые погрешности, ошибки, можно спрятать за декоративными фрагментами. Вот такая заплаточная, симпатичная основа получилась, на которой я сейчас размещу соответствующий декор и заголовок.
Книга рецептов. Слова из чиборда нужно отделить от основы, перерезав вот эти еле заметные точки крепления, соединения с этой основой. Заголовок можно не тонировать и цвет оставить естественный, но мне хочется ему придать цвет. Еще я выберу цветок, который подчеркнет цвет завязок. Маленькие сердечки на ткани сразу выделятся и заиграют. Также я добавлю немного камушков для блеска и выразительности. Ножку у цветка я отрежу, там внутри еще есть проволока, а она мне не нужна. Заливаю в центр клей и прихватываю между собой лепестки, чтобы они не рассыпались. Вот такие камушки я выбрала. Они очень хорошо сочетаются с рисунком на ткани. На ту клейкую основу, которой они сцеплены с пленкой, надеяться нельзя. Их нужно приклеить хорошим клеем, иначе отвалятся. Посмотрите, как они сверкают. Ленточку буду не только приклеивать, но и пристрачивать к обложке. Сначала смазываю клеем с обратной стороны, найдя центральную точку, и строчу. После этого завязки никогда не оторвутся. Соединяю корешок с лицевой частью обложки, заправив крылышки под эти уголки. Смазываю хорошенько клеем. Такой способ позволил спрятать края корешка. И фиксирую уголки. И прокладываю строчку в пропущенных участках. Для тонирования заголовка можно использовать акриловую краску. Я составляла цвета и накладывала на темный фон, светлый тон, а потом добавила немного золота с помощью штемпельной подушки. Каптал я буду делать сама. В остаток ленты по центру ее размещу шнур. Но это не шнур, а круглая резинка. В принципе, это не важно. И прижму ее, эту резинку, просто строчкой. Края корешка незакрытыми оставлять нельзя. Они не только некрасиво смотрятся, но и очень уязвимы. Легко травмируются. Каптал обязательно нужен. Клей наношу обильно, не затрагивая валик. Прижимаю его пальцем с накатом на край и держу до полного схватывания. Каптал приклеен сверху и снизу. И он получился в одном стиле с завязкой. Перед полной сборкой нужно убедиться, все ли сделано правильно. Ведь обложку можно переделать, потому что самое ценное здесь – это внутреннее содержание, в которое вложено очень много труда и времени. Вот эту торчащую марлю я сейчас обрежу. Хочу предупредить сразу, что корешок с обложкой склеивать нельзя, иначе книжка потом не раскроется. Обильно смазываю клеем вот эту вот часть, чтобы достаточно клея было у самого корешка, где я обрезала марлю. Соединяю вот так с обложкой. Особенно усилие нужно приложить вот в этих точках. Края каптала вправляю внутрь. И зажимаю все канцелярскими зажимами по всему периметру. Даю подсохнуть.
Также промазываю следующую часть обложки. Закрываю, совмещая края, выравниваю отступы, чтобы они были одинаковые. Быстро устанавливаю зажимы и оставляю до полного высыхания. Моя новая книжка готова. Она мне очень нравится. Я ее делала с любовью и продумывала все до мелочей.